Ці актуальне інтерв'ю ми піднімаємо тему політики, а точніше, як добитись покращення життя. Пропозиції з цього приводу має представник російського руху в Україні, журналіст цілого ряду газет, який активно відстоює інтереси народу. Це Федір Конопелько. Він пропонує змінити статтю 69 конституції, яка вносить пункт про відповідальність влади перед народом. Нет, вот я предлагаю такую статью. Население Украины нанимает на конкурсной основе через проведение выборов президента и депутатов парламента с единственной целью, с законами и указами организовать население ныне живущих, дееспособных граждан на защиту народа, населения и будущих поколений от духовного и материального ухудшения жизни. Главные результаты деятельности президента и депутатов подлежат оценке в соответствии с ними поощрению или наказанию их. Участником оценки и вынесения вердикта поощрении или наказания являются все граждане Украины, имеющие право голоса. Когда вы приходите на выборы, вы получаете бюллетень, за кого вы голосуете. Не, не будь, не важно что, президентом или депутатом и так далее. Это в принципе. Вот, в этом же не должно быть оценка сменяемой власти. А там всего три пункта. Жизнь улучшилась, жизнь ухудшилась или жизнь осталась без изменений. Если большинство депутатов, больше, то есть избирателей, больше 50% прим, примет решение, что жизнь улучшилась, то президент, депутаты парламента должны получить звание заслуженных, ну и все причитающие по этому званию льготы. Если значит, получат жизнь ухудшилась, то они должны сесть в тюрьму, организовываться органами МВД на срок, равный их пребыванию в власти. Да, вот вы улыбаетесь, как бы это смешно не выглядело, но это так. И вот глава Верховной Рады Украины, он согласился, что такой закон должен быть. Если большинство избирателей примут, что жизнь не изменилась, то они покидают свои должности без всяких последствий для себя. Видите, простой избиратель, когда он приходит на выборы, ему предлагается чудовищная неправильная вещь. Он должен из нескольких профессионалов определить, которые наиболее их профпригодность. Но ну, как может бабушка с веселой Ивановки определить профпригодность президентов, так сказать, кандидатов, которые сейчас вот предлагают себя это? А от інше оценить, оцінити життя или ухудшилась, це вона вполне може. Вона ходит в магазин на базар, получает пенсії, робочі отримають зарплату і так далі. Разве тобто вони не можуть или життя Вот поэтому я предлагаю такий закон. Федір Конопелько стукав у всі партійні двері зі своїми пропозиціями. Відповіді на свої листи він отримав тільки від деяких партій, а ось підтримав його думку лише Володимир Литвин. было так сказать по-разному и писал и лично вручал. вот например значит, э, в голове нашей рады литвину я обратился значит с этим законопроектом он признал то что действительно такого закона в украинской конституции нет, что он должен быть. Вот, что все аргументы, которые я привел сопроводительные так сказать, с с, этой, с предложением этого закона, значит он признал их правильными вот, и сказал, что он отдает значит своим ученым правоведам, значит специалистам по разработке так сказать, этих законов и они сейчас над этим работают. кого же тут важные вещи отвечает, что я напрасно волнуюсь, что сейчас, значит, мое предложение по изменению статьи 69 Конституции и э, принятию закона о народовластии разрабатывается учеными специалистами, и по завершению этой работы он, значит, внесет в порядке уже законодательной инициативы от Верховной Рады этот закон на рассмотрение. Ну, я хотел бы сказать и желтоводцам, и вообще бы гражданам всей страны, если бы у меня была бы возможность до них достучаться. Чтобы добиться этого, это может добиться только народ. Как это сделать? Это вот написать заявление каждому человеку, написать заявление в ту партию, к членам, которой он является или не является членом, но симпатизирует ей, так сказать. Вот, написать заявление примерно такого характера. Вот я имею отчество такой-то, адрес такой-то, заявляю вам, если вы не организуете референдум по принятию закона об ответственности власти, я буду голосовать против вас и даже буду агитировать против вас. Вот так. Я ни за кого сейчас вот не агитирую, но я предлагаю всем гражданам вот написать такие заявления, и когда мы их завалим такими заявлениями, они не смогут от нас отвертеться. И такой закон будет принят.